находимся в центральной диспетчерской у звідки mm -hmm. здесь процесс управления всей газотранспортной системы. Сейчас вот по спутника мы видим все наши бурови, буровые платформы в море, 170 км от берега, и родовище в Полтавской области, другой объект. Господин президент, разрешите одесское месторождение пустить в промышленную эксплуатацию? Разрешаю, Евгений Николаевич. Николаевич. Начальник установки, приступить к пусковым операциям. Приступаем. Группа управления. Приступить к выполнению технологической операции. Буровая команда готова. Спасибо большое, Евгений Николаевич. Спасибо. Вам спасибо. и вашему коллективу. Шановний пане президенте Украины, дозвольте прийти до Полтавы. Мы находимся на буровой площадке Руновского месторождения, которое находится в Полтавской области, 15 километров от областного центра. Вчера завершено бурение скважины первой поисковой скважины, и мы готовы сегодня к пуску газа. Зажжение факел, факела и испытание этого, этой скважины. Начальник Буровой, Виталий Иванович, будьте добры, открыть задвижку. Зажечь факел. Енергетична незалежність це одна з складових, яка забезпечить нам виконання тих непростих завдань, які стоять перед національною економікою. Ми сьогодні зробили один з кроків, який ми планували для того, щоб забезпечити розвиток нафтогазової галузі в нашій країні. І тим самим йти далі по шляху забезпечення нашої держави, економіки нашої країни енергетичними ресурсами.